Фактически практически везде где-то были открыты. Ну, во-первых, я сразу найти технику, которую у всегда закрыты, нельзя. Если вы вот так устанете ударить прямого, все равно печень откроется, по-любому. Вы в любом случае что-то делаем, где-то откроетесь. Невозможно находиться в защите и одновременно открывать постоянно. Выполняя любой такой удар, что-то у вас открывается. При любом условии, правильно? Вот. Значит, второе. Очень важный момент тайна сен, то есть синхронизация. Чтобы его первый удар к завершению, когда он завершен, уже одновременно я его ударил. То есть он вот закончил удар, и я закончу удар в этот Только это даст мне шанс не отхватить тут же второй удар. Потому что получив удар, человек в любом случае будет на какой-то момент паузы, которая позволит вам что-то делать. Раз. Второе. Встречное движение. Встречное движение, оно очень мощное. Сложение сил и сложение скоростей. Его скорость атака в меня плюс моя складываются, в результате удар очень быстро. И сила его удара и моего удара складываются в бум. Если я попал, его нет, в тот момент соприкосновения он получает удар двойной силы. То есть, поэтому даже короткий удар в на встрече может привести к нокауту. Еще очень интересная вещь. Я читал серьезную работу научную о нокауте. И, э, как выяснилось, нокаут это далеко не всегда очень сильный удар. Более того, это очень редко сильный удар. То есть, очень часто были случаи в боксе, когда человек видел удар, и вот такая плюха очень сильная, мощная попадала в голову, и этот удар выдерживал, чуть не падал. А потом от вот такого легкого удара падал видели очень много турниров по боксу все. Почему? Потому что человек может выдержать то, выдержать, то, к чему он готов. Невозможно выдержать то, к чему вы не готовы держать. Если вы удары не видите, даже легкий удар приведет к сотрясению и будет нокаут. Если вы удар видите четко, то вполне возможно, что даже очень мощный удар, который даже травмирует, все равно его можно выдержать. Очень много случаев известно, когда люди дрались с поломанной челюстью. Тоже Чак Норис пишет, что он с поломанной челюстью, с руками драется это реально. Но если это неожиданно, то есть бах, вдруг, неожиданно откуда-то сзади, даже легкий удар может человека посадить. То есть это как бы, в общем, живой опыт, да. Если подойти к человеку сзади, который не ждет, и не сильно ударить его в затылок, он ляжет потеряет сознание. При этом, если его подготовить и ударить его сверху, вот так вот, то по может, что он этот удар выдержит. Где-то примет, где-то сожмется. Но даже если удар более сильный, не приведет к тому результату, который привел бы сам удар неожиданно. Удар навстречу он почти всегда неожиданный, потому что он для человека очень быстро, его не успевают, на него не успеваешь отреагировать. Кроме того, он очень короткий. Вот за счет этого можно делать вот такого, такого рода технику. То есть предполагается, что вы не делаете раз, два, три. Так в кино хорошо. А вы вот, одно движение. То есть человек у вас следит все силы и одновременно на встречу улетает дорога. Вот тогда будет, как минимум, будет какой-то момент паузы, когда вы можете успеть приехать по руке, это, или там, сделать какой-то камень удар или что-то еще. Если вы его вообще не вырубите сразу, то тоже возможно. Потому что если вы смотрите, как мы разбиваем доски, например, одним ударом лука, а если еще при этом человек на вас кидается, все-таки человек не доска, и вы его ударяете, то результат может быть очень хорошим, очень эффективным. Таких вот встречных ударов. В том, что мы сейчас с вами делали, есть одна характерная особенность. То есть мы с вами все время работали боком к противнику. То есть мы выходили в позицию сбоку и работали односторонне. Одна рука блокировала руку, держала его в этом наносить вторая наносила удар. С чем это связано? Это связано с тем, что начальный уровень школы, который мы с вами делали, который показывал, построен на кате, который называется Найфанчи. Это ката карате, в Шатакане она известна как Теки, а в старом варианте она известна как ката Найфанчи. Это старая форма окинавская, которая лежит в основе очень-очень многих стилей. Ее часто незаслуженно не оценивают, потому что, во-первых, она выглядит очень просто, она достаточно простая форма, сама, там простые движения, простые элементарные движения. И,